Так, всем здравствуйте! Сегодня у нас вот такой прекрасный вид. Костерчик. Давно я не жег костер, и здесь вот костер. Мне, правда, пришлось повозиться. То есть, причем долго повозиться, почему-то оно долго не загоралось. Немножко ветерок. Да вроде дрова даже сухие даже были, но что-то не загоралось. Я в итоге все-таки зажег с помощью, принес здесь этого немножко коры с трухлявой березы и травы сухой, там подлиннее наломал, и вроде все зажглось. Эти шпикачки готовятся, называются домашние. Они были немножко подороже. Я продавщицы спросил: а эти лучше? Она говорит: не знаю. Всем по-разному. Кто-то любит чешские. О, заурчали шпикачки. Значит, надо их... Оба! Вот так они выглядят, заурчавшие. Значит, их надо переворачивать. Так, ну что сказать. Все удалось. Первый костер, в самом-то деле. Можно вот так вот сесть, посветить. Был суперский закат, конечно. Ну как суперский? Солнце фактически село в дымку такую. Оно было такое не яркое совсем. И потом смотрю, прямо в дымку село так. Хотел заснять, но не успел, потому что возился с этим костром. Я думал, он быстро заведется. А получилось, что как-то вообще не быстро. Ух ты, оно уже чернеет. И ей. В общем, что я хотел сказать. Жизнь идет, лето приближается, шпикачки жарятся, скоро будет здорово, скоро будет весело. Здесь такого чего-то интересного, если... Вообще говоря, конечно, интересно, что из последних сообщений... Интересно, кстати, сегодня же день, когда было создано НАТО, то самое злосчастное НАТО, которое, ну, фактически, как сказать, его можно с нацистской организацией сравнить, в самом-то деле, то, что они сейчас делают на Украине, когда умирают русские и украинцы, а НАТО их снабжает, ну, правда, говорят, что там НАТО точно уже есть на Украине по многочисленным свидетельствам. То есть там есть там какая-то поддержка, обеспечение, ну там всякие инструкторы. И НАТО, конечно, зловещая организация. То есть по-хорошему, конечно, тот, кто уничтожил Советский Союз, а это, напомню, был Горбачев и так далее, они должны были все-таки думать о будущем, потому что без того, чтобы НАТО было, ну то есть вместе с НАТО, то есть нельзя было уничтожать Варшавский договор, убирать его, расформировать, при том, что НАТО оставалось. Ну потому что понятно, что как бы НАТО-то не распалось никуда. И в итоге, что было создано вот за эти 30 лет? Было создано антироссийское государство, Украина. Ну как создано? Преобразовано, трансформировано различными методами, в том числе неформальными, международными. Ну, то есть поддержка вот этих националистов, захват власти националистами, опять же. И к чему это все привело? Вот к этой вот войне. То есть НАТО — это большая ошибка. Большая ошибка и большая проблема. То есть
тот, кто НАТО все-таки... Сейчас я сардельки. Вот так. Тот, кто НАТО все-таки оставил, он сделал большую ошибку. То есть верить нельзя было. Организация бюрократическая, военная, там, кто там, специалисты. То есть, если НАТО распадется, у военных не будет вот у этих, которые в него входят, просто работы. И да, они до сих пор играют в танчики, а ими погоняет, соответственно, этот мировой финансовый капитал. Ну или там вот эти кланы финансовые, которые управляют медиа в Америке и так далее. То есть и в итоге мы увидим, сколько гибнет людей на Украине, в том числе россиян, которые участвуют в СВО. Так что, что можно сказать-то? Ну и да, то есть доносятся такие сведения, так получается, что они не хотят никак договариваться. Вот понимаете, в чем проблема? То есть вроде бы уже ясно, что Украина не победит. Ну все, я снимаю, они уже совсем обугленные. Обугленные стали, то есть их явно надо снимать. Первые сардельки, может быть, весны. Сегодня, кстати, 4.04.2024. То есть такой день немножко... Ну, там самолет, кстати, летит. Его никто не видит, а он есть. А он там есть. Он где-то там. Нет, он там однозначно есть.